Хотим сегодня вам презентовать Lexus L. Данная модель это у нас идет Атаман. Машина идет в заряженной версии, и я могу сказать, что это все время это была машина моей мечты, потому что я видел, как большие тестосумы. люди, которые уже состоялись, ездили на таких тачках, и я себе представлял, что в какое-то время я себе ее куплю, и я могу позволить себе больше, чем в данный момент я позволяю себе. Вот такая тавтология. То есть данная модель, это модель Атаман, она идет у нас в заряженной версии, то есть она ну, идет без пневма, это ну, высокое преимущество, машина достаточно мягкая и комфортная. Сзади у нас э, огромный диван, Он у вот, слегка закрытый, но мы сейчас его вот. То есть в машине есть абсолютно все, то есть у нас есть шторки, у нас есть огромный диван с пульт управления, да, то есть здесь можно показать, здесь нереально... Ну, во всех видеообзорах показывают нереально много места. Я считаю, что здесь место для того, чтобы просто сесть, диван. Вот, то есть здесь нужно чуть-чуть поиграться, разобраться. Тут у нас есть телевизор. Вот, у нас есть зеркала. Машина, кстати, очень ухоженная. То есть, ну, предыдущий владелец за ней смотрел. Ну, понятное дело, здесь люди, которые с улицы... Не ездят. Но именно люди с улицы поднимаются и покупаются такие машины. Все. У нас здесь есть хорошая кнопка, которая позволяет отодвинуть переднее сиденье. Ну, это в принципе уже ну, старая заезженная тема Бородата, которую все абсолютно знают. Но для людей, у которых сейчас появляется какая-то сумма там в районе 18-20 тысяч, они хотят себе купить. Ну, оптимальный автомобиль в котором будет абсолютно все получить максимальное удовольствие я считаю что ls именно это та комплектация именно в атаман который э, ну, удовлетворит абсолютно все ваши потребности у нас есть диван такой достаточно хороший вот мы здесь выкидываем наши ножки у нас есть стол кстати классная штука вот я честно сказать не могу сказать одно ну, зачем он здесь тоже? Mm -hmm. <свят> этот столик. Потому что он маленький. Но в принципе, если есть ноутбук, да, на сегодняшний момент у нас идут э -э, маленькие макбуки, которые позволяют работать. Это достаточно удобно. Э -э, есть э -э, у нас э -э, здесь небольшой такой чуланчик. Здесь у нас есть холодильничек. Вот, также у нас здесь есть пульт управления Телевизор. вот, мне Тарасик, кстати, помог управление для телевизоров сверху очень, кстати, богато я даже не могу сказать, зачем эта вставка ну, деревянная но это как декор и, честно сказать, она чуть-чуть ну, дает некое богатство, ощущение роскоши что ты не просто в бизнес-седане а машина уже премиум-класса и ты чего-то уже в этой жизни достиг ну, э, будем, давайте объективно будем смотреть на вещи. Это 2007 год, да, и говоришь, что чего-то достиг, это, ну, грубо говоря, громко сказано, но я считаю, что если на сегодняшний момент у меня есть определенная сумма, и я хочу взять в каком-то сегменте там ну, в этой сумме, то это та машина, на которую стоит обратить внимание. Так, теперь самая основная деталь, которая в принципе интересует, ну что этот двигатель способен, да? У нас движок еще не прогреты, да, мы чуть-чуть видно белый дым, да, но сейчас будет следующий этап, это небольшой тест драйв, на что-то машина способна, и какие удовольствия можно от нее получить, и эмоции на нашем будике у нас данная модель она в принципе подразумевает с собой спокойную влияжную езду но я думаю что в принципе сейчас много тест драйвов которые там зажеванные, да и затяганы в плане того что я езжу мне комфортно я могу сказать одно то есть это та машина вот у которой есть харизма да вот в основном порядке, самое основное, это то, что когда ты покупаешь образно такого класса автомобиль, ты уже от него ожидаешь больше, чем ты от него еще не получил. Ну, что я могу сказать, вот, судя за рулем этой машины, она нереально мягкая. Вот именно в этом классе ничего не хочется никому доказывать. Да? Если ты берешь там образно BMW, вот, тебе хочется потягаться, показать, что у тебя ну, серьезный мотор. Ты хочешь показать, что ты лидер сейчас на, на трассе, с кем-то стартануть, где-то помпезно выйти. В ну, общем, что я могу сказать? Да, уже ну, данная комплектация имеет абсолютно все да, для того, чтобы ездить и получать удовольствие. И здесь есть навороченная музыка. Это Марк Левинсон у нас есть на сегодняшний момент в машине круиз-контроли, климаты, подогревы. Но ну, мы вот видим, четко понимаем, что задний ряд, он показывает, что человек, который покупает этот автомобиль, у него есть абсолютно все. Вплоть до того, что до массажа, да, 2007 год, тем не менее, уже дает мол, достаточно такие серьезные заявки, посыл, что... Ну, на будущее, на то время вот, на будущее люди, которые будут пользоваться автомобилем Lexus он будет стараться для того, чтобы его клиент получал максимально комфортно. Ну, а что я могу сказать, да, вот мы, в принципе, говорим о том, что крутая машина, тачка, конечно, крутая. Но если мы возьмем сейчас 2016 год, да, то мы видим вот этот вот бабушкин комод, как обычно его называют, да, это дерево. Вот, ну это, знаете, как с недостатков, да, у нас уже чуть-чуть такой есть, ну, затяган уже пластик, потому что сейчас использую еще и другие материалы. Да, она устарела, я не спорю, она устарела. Вот, но если так задуматься, и опять же мы будем рассматривать сегмент на, на сегодняшний день, если я хочу крутую машину, ну, я люблю Mercedes, это очень хорошая машина. Вот, и S-класс, ну, для меня, это чуть другой формат. Нельзя сравнивать BMW, S-класс и Lexus. То есть это совершенно разные харизмы. Понимаете, если мы берем там в формате женщин, да, это мулатка, африканка и украинка. Поэтому говорить о том, что как многие тролля там рассказывают, блин, это хорошая машина, это плохая. Друг, что в ней ломается? Да. Ну, самое основное, как же эта машина разгоняется, да, то есть у нас в данный момент всех интересует, там, 10 секунд, да, мы сейчас попробуем, кстати, вон стоят гайцы, полиция, ребята, отъехали, я начинаю беспредельничать, ну что, стартуем? что для такой машины, ну то есть это нормально. Какое ощущение в этой машине, да? Кто это вот там за рулем, да? Есть вот на Mercedes говорят кабан, вот на BMW я не знаю как называют. Для меня Lexus это такое, это такая здоровая машина, это медведь, который едет на дороге и ему, честно говоря, знаете как хозяин в лесу. Ему без разницы, то есть в данный момент, если я поворачиваю направо, то несмотря на ее года, эту машину уважают. И люди все-таки в данный момент останавливаются, пропускают. Но я могу сказать, что уже вот этого бычья стало поменьше. То есть даже сейчас на дороге я уже заметил, даже правительственные машины пропускают там с Верховной Рады. Люди отключают вот аварийку. У меня мой друг называет это «держи конфетку». Ну, основные критерии, то есть Lexus, да, это прогулка продумка комфортно, да? очень сложно сравнивать какие-либо автомобили, но у меня было много машин на которых я ездил и ну вот есть мелочи которые раздражают и в основном вот я помню там 221 в, точно это 220 был то же самое еще в, в некоторых автомобилях там когда ты есть шторка заднего вида, то есть, ты сдаешь назад, она складывается, но вот только ты едешь вперед, тебе нужно нажимать. Вот как здесь, нужно нажимать, чтобы эта шторка поднималась. Ну, в, в этом автомобиле здесь много есть мелочей, знаете, продуманных, которые ну, делать не нужно. И это очень сильно подкупает. Я не очень сильно э, Ну, что у меня сложившийся парадигма Лексусе, что это хорошая машина, то есть, это японец. Нельзя сравнивать его с немцем. Опять же я говорю, это два разных сегмента но в данной машине есть ну мелочи, которые показывают, кто ты такой есть. То есть ну, ты покупаешь машину для себя. Я не, не всегда понимал людей, у которых есть деньги. И я буду об этом говорить, потому что это мое личное мнение. Я ее не призываю. Я не понимаю Шкоды. Я не понимаю там Фольксвагены, где ты платишь кучу денег и как бы за надежность, но ты не получаешь никакого комфорта. И вот вот эта мысль ее кто-то посеял людям, что э у тебя есть некая надежность. Это все равно, что вы покупаете однокомнатную квартиру, да, где-то в ебенях вообще. И, ну, она на 5 квадратов больше, чем где-то в городе. Но ты зато в пригороде здесь не шумно. И у тебя 150 километров находится следующий магазин То есть комфорт на сегодняшний момент Это то, что ты получаешь, то, к чему ты идешь Это основная критерия, к которой нужно стремиться В машине есть ну, самое основное То есть вот, ну, первое преимущество Дотяжки дверей, они в принципе есть у каждого автомобиля да? Вот как эта модель, она без пневма ну что нема дает? Оно дает более больяжную ну, езду, да, я говорю расклеванную, потому что ты едешь, ты уже не ощущаешь никакие почки. Это такая модификация, где тебе уже хочется спать. Это как ты садишься в такую некую коляску, и тебе начинают вести и ты засыпаешь. Ну, мол, что дает пневмо. Здесь более чуть-чуть жестче, но этой жесткости на этом автомобиле ты не почувствуешь, потому что это идет плита. Плита, которая вгрызается четко в дорогу, ты понимаешь свою уверенность. По машине какие есть определенные недостатки, у Lexus, как в принципе у любой машины есть недостатки, они э, основная, это электроника часто очень глючит, да, и ну, это, я не говорю, что взяли эту машину, вот, только у этой машины, у любой машины такого класса, Audi, BMW, Mercedes глючит электроника, я не знаю почему, если вы хотите, чтобы ну, у вас ничего не глючило вот и у вас этого всего не было да опять же покупайте там более нищебродские машины которые будут четко позволять вам э, ощущать полную безопасность где не будет абсолютно ничего у вас будет подогрев лобового стекла электрорегуляторы зеркал я не знаю что там кондиционер вот этого будет в принципе достаточно основной двигатель здесь очень надежный ходовая на самом деле очень простая то есть это не конец вот э -э где у нас коробка, я не слышал глобальных нареканий, если, конечно, машине постоянно давать подкост, то коробка полетит на любой машине. Что у нас есть? Вот основной багажник, это касается пригородных людей, которые любят возить картошку, нагружать, люди расценивают, что, что сюда может влезть. Сюда вдоль ложится 4, 4, опять же повторяю, мешочка картошки, мы здесь еще можем яблочки потрамбовать. Знаете, я как приезжаю к своим родственникам, они всегда дают максимально там картошка, цибуля, потому что в городе этого всего нету, да. Но я не любитель возить. Но меня больше радует следующее, что в этом багажнике есть прикуриватель. Зачем он, я не знаю, смотрите, вот он, да. Вот, то есть это говорит о том, что ты сидишь, тебя здесь закрыли, вот. Приехали, приехали серьезные пацаны. Вот, ты где-то накосячил, тебя грузят в багажник и говорят, парень, у тебя есть 30 минут подумать ты лежа в этом багажнике думаешь, блин, чем бы мне заняться? Надо покурить. 96 сигар. Викуриватель включаешь, у тебя открывается викуриватель. Ты подкуриваешь сигарету и думаешь, что с тобой буду делать в течение 20 минут. Что я могу сказать следующее, да, подойдя и подойдя? Ну, как у нас любят многие люди говорить, да, этот автомобиль просто создан для следующего какие эмоции ты можешь получить от него? Когда ты покупаешь такой броневичок, как говорил Ленин, да, на броневичок, товарищи, ты получаешь совершенно... Это маленький билет на другой уровень, да, другой уровень жизни. Что происходит, имея такого класса автомобиль? Дружище, на тебя начинают смотреть по-другому. На тебя начинают обращать внимание девочки, твои друзья по-другому тебя относятся. Я просто сто процентов уверен, когда ты подъезжаешь на шкоде, выходишь и пытаешься донести какую-то мысль, она не так ярко звучит, когда ты открываешь дверь с этого автомобиля. Садись и говоришь, Саша, ты неправильно прожил эту жизнь. Ну, здесь я сижу, да, такой жирный гусь в атамане. И с этого кресла, и с этого места я хочу поблагодарить своего друга. Человека, который предоставил эту машину, в принципе, позволяет на сегодняшний момент делать любой обзор любой машины. Это Морфат Тарас. Человек, который разбирается в машинах и в теме уже потянут больше 10 лет. И я с ним переговорил. И он мне сказал, что следующие тест-драйвы будет подтягивать другого класса автомобиля. Мы будем просто-напросто троллить их, рассказывать преимущества и рассказывать, что эта машина может дать на сегодняшний момент вам. Ну и в принципе, какие эмоции мы можем от них получить. Yeah.